Ваша мама запитує, ну коли вже. Сестра постійно каже: Ну чого ти чекаєш? А подруги з іронією пророкують вам одиноку старість. Тоді сьогоднішня тема для вас. Говоримо про те, як одружитися тим, кому за 30. Сьогодні у нас в гостях знайома більшості глядачам психолог Олена Носова. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви сьогодні з нами. У нас тема така досить серйозна і важлива для багатьох. Я би сказав для досить значної частини населення. Ну давайте розпочнемо з того, як би ви як ви вважаєте, в якому віці краще одружуватися. Отакий От найкращий вік для одруження. Я би не назвала це цифри. <свят> Хотя есть определенные какие-то моменты, и в каждой стране, наверное, есть свои какие-то традиции или вот тенденции, во сколько все-таки замуж выходить да или в жениться. В некоторых странах есть, там и дети совсем одруживаются, да, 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 это не совсем правильно. Да, правда? в американских где-то таких местностях это где-то 26-28 лет, когда угу. уже заканчивают учебу, угу. где-то устраиваются. В нашей местности это может быть намного раньше. Но самые, самое главное, на что обращается внимание, не сколько цифра возраста, а сколько готовность уже вступать в брак. Тут, тут, тут моя бы уже да, цифра правильная. Да. Сколько готовность, так? да, биологически, физиологически, насколько уже готов организм для того, чтобы Люди молодые могли вступить в брак. Просто, зазвучай, бывает, что организм уже готовый да, <laughs> и каждого... хочет, але вот. от мозг еще не готов. У каждого своя готовность, то есть интеллектуальная, эмоциональная готовность, финансовая. Насколько мы можем содержать семью? Потому что бывает только романтика, и мы больше ничего не замечаем. Вступили в брак, и бывает молодых. Спрашиваешь, а где вы будете жить? Они друг на друга посмотрели, они об этом даже не думали, не говорили. То есть они обращают внимание больше на эмоции, которые у них есть, нежели на реальность жизни, которая будет дальше. То есть готовность — это… медовый да. месяц, да, да, и, да, и да. далее не знает, что делать с этим. Зрозуменно. То есть нет возраста такого именно биологического, как от готовности. Доброе. Ну тут как бы, когда человек уже готова. Готова, готова, вже приготувалася дуже гарно приготувалася. Потім знову приготувалася і знову приготувалася. А готовності всю життя готується. Как бы. Так, Тобто, виходить так, що чи чи варто взагалі от довго готуватися? Чи варто чекати, коли вже буде там за 30, щоб бути полностью забезпеченим uh -huh. и так далее. Чи все ж таки это, краще раніше? Да, это может затянуться. Во-первых, что когда По своей воле, когда так. более молодые люди, у них характер еще более приспосабливаются друг к другу. Uh -huh. Они более уступают, они более гибкие, мягкие, чем те люди, у которых уже достаточно опыта, какого-то багажа. Вот, где-то учились, где-то может быть достигали какого-то карьерного роста, к чему-то угу. стремились, пришел такой возраст, уже вроде бы нужно вступать в брак, а уже и не знаешь как, а уже есть страх и очень много страха, чем а, больше возраста, как бы, так, тем, так. тем страх увеличивается. До речи, вот хотел, зараз мы продолжим, что же делать и угу. далее, але вот, видите, в каком вице вот как бы вы сказали, в каком увиде девчатам уже Потрібно, ну часто это девчата якось то больше переживают. И кому, видите, потребно уже начать переживать? Потому что я знаю, 20, я уже я уже чуву такие, ой, уже все старая дева. Ой, чи, чи варто в такому видите переживать? Я бы сказала, переживати? что переживать вообще не нужно, не ага, нужно а на этом так. зацикливаться. Оно придет, когда Будет просто счастливая, добрая, хорошая жизнь, строить свою жизнь, строить позитивную жизнь. Это время придет. Когда мы зацикливаемся на переживаниях, когда мы переживаем, что вот это нужно, все, вот эта граница, вот это предел, оно наоборот мешает нам устраивать свою жизнь. Угу. Потому что все концентрируется на проблеме, а не на целях, которые мы строим в своей жизни. Uh -huh. Это перекрывает нам дальше возможность даже развиваться или как-то строить свои отношения с другими людьми. Так что uh -huh. переживать не нужно. Ни хлопцам, ни девчатам. Ни хлопцам, да, ни девчатам. <laughs> ну, добре. Будем надеяться, что вони сразу все перестанут переживать. Но все же, Добре, Давайте вернемся до того, все-таки, как вы говорили, что уже там за 30, может за 35, а может уже и 40. А, а я не знаю, не выходит. Работает. Угу. Но есть какие-то вопросы, есть какие-то проблемы. Что именно? Или у нас может быть завышенная самооценка. Мы идеализируем себя, и нет подходящего человека к нам. Вот мы, нам кажется, вот нет, еще такой не родился. А уже человеку за 30, и он ко ожидает. да? Когда ж ко моя бабуся казала «за выборки да ебух вытришки». Да-да-да. <служдают> есть такие пословицы. Или наоборот. Заниженная самооценка. Вот кажется, кто ко мне подойдет, Вот я не такой. Угу. И вот такое как бы заниженная своя и самоуверенность такая неуверенность что я не такой и внешне, и внутренней нет такой готовности чтобы кто-то на меня обратил внимание угу, угу. поэтому если вот такой возраст тоже подходит в первую очередь уже наверное и закончилась учеба и какая-то работа вот обратить внимание на наши цели что мы хотим в своей жизни угу. и вот наладить именно наши цели в том соответствии чего мы хотим что мы хотим вообще в нашей жизни в первую очередь посмотреть на себя насколько мы наполнены духовно насколько мы счастливы насколько привлекательны потому что от привлекательности также зависит ну, так кто на нас обратит внимание есть тоже такая давняя пословица что милый найдет и на печи то есть mm -hmm. из-за печи нужно выходить mm -hmm. где-то выходить в люди чтобы на нас Да, кто нас найдет там? То есть соответствие такое внутреннее. Конечно, угу. если девушка приводит себя в порядок, на, на нее начинает обращать внимание. Ну, а парни, если они интересны, наверное, это более привлекает девушек, чем даже внешний вид, хотя и это тоже очень важно. И ухоженность, так, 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 ухоженность, и чистота, был красота у обоих. И, ну, <laughs> тоже, чтобы приятно было находиться рядом с этим человеком, мы иногда ставим требования от другого человека, каком, каким он должен быть, вот, угу. чтобы я встретила такого принца. Но в первую очередь нужно посмотреть на себя, а какая я, uh -huh. да, и то есть привести в соответствие, что принцу нужна принцесса, okay. если я буду принцессой, на меня кто-то посмотрит тоже. Это как причины тоже того, что на что обращать внимание в этом возрасте, но не ставить такой такого предела, что именно нужно, потому что родители давят, родственники давят, постоянно спрашивают, ну что, ну кто там, ну с кем ты дружишь, да, да. и это может привести к тому, что мы можем сделать поспешные какие-то решения, лишь бы угу. уже не спрашивали, лишь бы просто снять Ведь вот чепылось, это, а так? да, вот это как бы ну такое не очень такое неудобное как бы положение в обществе, что все спрашивают, что ж ты, почему ж так? Ну, так. Особенно тоже бывают такими причинами, когда были в, как бы в браке, а потом развод, а если еще остаются дети. Вот здесь тоже причина, как в 30 лет или за 30 лет, а если еще дети есть, ну, кто на меня посмотрит знаете, в этом возрасте? Знаете, я в свете, в свете, не так стыдно быть разведанной, нежели вообще не замужем. И ну, да. ты говоришь, ну замуж сходила. Да, да, Сходила. да. А вот это ця, есть, ця так, неправильно. есть такие, особенно такие регионы или сельские такие местности, где считают, что лучше раньше mm -hmm. все равно как там дальше будет. Mm -hmm. Самое главное, чтобы уже вышла замуж. Mm -hmm. А там уже развелась, но это уже ну, просто не получилось. Но все-таки самое главное, главное да, сферы. это и для одного, и для другого. Для тех родителей, для тех родителей. Главное, э, не замуж, как попасть или главное замужем не пропасть а, <laughs> вот так. да главное замужем не пропасть вот и замуж замуж не напасть главное замужем а, не пропасть вот так так да. <laughs> да то есть замуж можно выйти и в любом возрасте но как Ну так, ну, саме як. Тобто, все ж таки не, не потрібно прагнути до цієї події, аби вона відбулася. Але все ж таки, в який би вік не був, все одно угу. потрібно думати головою, підходити да. до цього дуже да. серйозно і не затягувати. Чим далі, тим сложніше. Mm -hmm. Чем больше мы обдумываем вот это, это тоже все очень сложности и mm -hmm. больше переживаний. В каждом возрасте, особенно в старшем возрасте, мы более все взвешенно думаем. И сейчас я думаю, о, если бы вот так, когда я выходила замуж, мне 20 лет было. Mm -hmm. Если бы сейчас я бы насколько вот думала все, как же это будет, тогда мы не так об этом думали. Дружили, любили и доверяли Богу. Вот это тоже очень важный момент, когда Бог нас видит. Mm -hmm. Он mm -hmm. очень многие моменты показывает в нашей жизни. Как нам дальше действовать? Вот угу. если у нас что-то не получается, можем молиться просто и просить Боже, помоги найти ту половинку или того человека, Бог поможет и устроит все в нашей жизни, угу. лишь бы мы со своей стороны делали все возможное, потому что Бог дает бывает шанс. Мы его можем не использовать или использовать не не mm -hmm. в том направлении. Кажут, ну продолжая тему, о которой говорили, я ну так так говорила, я чув такие думки, что хлопцы после 30 они уже и не хотят одружуватися. Может, так быть? Есть такое, есть такие нехорошие, есть такие высказывания, что они уже не идут в своей как бы в своем направлении или мужском направлении, они остаются, может быть, холостяками. Угу. Они уже не знают ну, даже, не как ухаживать, как служить другому человеку. Они уже привыкли, там, где носки положил, где полотенце. А тут вдруг кто-то появится в их жизни и начнет наводить порядки. Они уже более привыкли просто к той обстановке, угу. вот, к тем делам, которые у них есть, к тем порядкам. Это не всегда устраивает их. Угу. І от, ну, от, до речі, от я хотів би більш детальніше на цьому зупинитися. От якщо це пізній шлюб, коли і чоловік, і дружина вже там за 35, можливо, за 40, а можливо, і за 50, і таке буває, от вони одружилися. Які проблеми можуть бути якісь додаткові проблеми, яких немає в? таких, ну, в uh -huh. э, более молодых семьях. Какие могут быть проблемы, к что нужно быть да. готовым. Если... И какие переваги, возможно, есть переваги. Да. Все-таки, если мы берем с таких хороших моментов, все-таки лучше вдвоем, нежели одному, по-любому. Uh -huh. Одиночество, оно в большей мере наступает даже с возрастом. Когда мы еще молодые, еще друзья есть, неженатые друзья, мы как-то проводим время, а потом все женится, и как-то в своей семье человек чувствует себя right. очень одиноким. Но самые одинокие, наверное, те, кто уже были в браке, а тут вдруг mm -hmm. развелись, они чувствуют такое одиночество или ненужность, или вот, не чувствовать любви, которая все-таки это как потребность. не потребно быть кому-то Да, да. Это, это естественная, нормальная потребность mm -hmm. любить и быть любимым. Но ну, здесь, конечно, такие вопросы возникают, когда люди особенно были в браке, uh -huh. у них дети. И вот когда вступают в брак отношения, например, уже нового отца к детям, это тоже влияет на те отношения, которые будут строиться. Вот. Или другие какие-то моменты, например, устойчивость уже характера. У вот каждого свои привычки. И здесь, если мы начинаем менять другого человека, это очень большие сложности. И, и, и в молодых роках да. это проблема, а когда человек уже стоя, стояла угу. себя, скажем так, характер таких стал мецней, его изменить да. это очень тяжело. Это просто знать и принимать другого человека. Если угу. мы уже вступаем в таком возрасте в брак, просто угу. принимать человека таким, какой он есть, и знать, что просто мы человека уже не поменяем, просто любить, принимать, принимать ту семью, если у другого человека есть дети. И понимать, что финансовые вопросы также будут возникать, если даже у человека где-то в другой семье могут быть дети остаться, uh -huh, uh -huh. что может быть отец будет помогать этим детям, uh -huh. вот, или точно в другом может быть и в таком моменте, если и у жены и у мужа были дети, и они в uh -huh. каком-то возрасте женятся. Вот на финансовой почве очень много возникает вопросов, на но это просто должны знать, да, как поделить имущество, а что будет этим детям, а что будет этим детям, возникает очень много вопросов. Ну, а если детей нет, если еще не, не были одружены? Ну, я знаю, что часто бывает так, что один кто-то не был никогда одружен, а другой, там, чи, чи, дружина померла, чи еще что-то сталося. Ось, и они вот разом. Часто бывает так, как мы уже говорили, так, чоловіки уже не хотят одружуватись, потому что это зайві проблемы. Чи все ж варто это робити. Тому що, можливо, є варіант хороший, але вже там, ну, чи, можливо, жінка чи чоловік, і вони бояться, а, а воно мені вже треба. определенний страх, ну, все-таки вдвоєм лучше. Краще. Не легче. Ага, не, так. Легче. не легче, но лучше, да. Когда мы жертвуем для другого человека, есть смысл жизни. Потому что еще в молодом возрасте вот мы как-то находим себе интересы, а в старшем возрасте мы можем почувствовать одиночество. Mm -hmm. А кому мы нужны все-таки? Жить для другого человека это счастье, замечать самые положительные моменты в другом человеке. Mm -hmm. Даже с теми же, может быть, какими-то изъянами характера, но когда мы смотрим на что-то позитивное, на что-то доброе, ободряем друг друга, поддерживаем друг друга, это всегда счастье в любом возрасте. Mm -hmm. Дякую Действительно, интересные и важные порады Вы дали. Найголовніше, я вот, подсумываю, что хочу сказать, что не нужно концентрироваться на том, что вот есть такая проблема, Довіряти Богу, молитися і правильно себе вести. І тоді все дійсно буде добре. Дякую вам, друзі. я Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як же ж вийти заміж чи одружитися тим, кому вже за 30, а можливо навіть і більше, нам допомагала психолог Олена Носова. Ми продовжуємо нашу програму буквально за кілька хвилин.